куда кому? Да? Как вам шорт-трек сегодня? Привычно. Всегда сбоку так. А на что катаетесь? На что бегаете? Вот. Любителю, любителю что полагается? Ну так просто, без... На интерес. Да. Сразу 9 игроков СКА сборной пригласили, если ошибаюсь, 9, да? Базовая команда, какая радость от того, что пол состава едет. Интересно ваше мнение. Это уровень клуба показывает. Антон, вы СКА выходите на большинство? Вот сегодня основной игрок защитником с кем-то. У нас так все часто меняется. Бывает. Бывает, да? Вы Кубок Карелла смотрели? Да. Понятно. Почему так с Чехами сыграли? Незрачно. Притираются ребята, много новичков было. А у Чехов тоже много новичков? Показатель все-таки чемпионат мира будет. Вообще, красная машина, как на вас действует название, новый звук? Я думаю, для всех это не пустое слово. Понимаем, что у нас на груди, за кого мы играем. После домашний этап Еврохокей тура, он как-то особенным всегда у хоккеиста воспринимается? Или же, ну, как и Кубок Карелла также? Понятно, что будет несколько больше давления, потому что свои болельщики дома. У нас, в принципе, в России всегда так, что давай-давай, как в Сочи, только первое место. В принципе, для сборной России действительно только такой результат допустим. Но мы все профессионалы, настраиваемся, готовимся. Видели в интернете вашу фотографию, ходили на бой Роя Джонса, да, если не ошибаюсь? Да. Какое впечатление от того, что увидели? Я впервые был на таком шоу-мероприятии. Мне понравился. Несмотря на поражение, да? Жалко старичка, да. Если будет много драк на льду в хоккее, зрители это любят, а как сами игроки к этому относятся? Я думаю, не будет. Почему? Не будет. Антон, за жеребьёвкой следили? Еще раз. За жеребьёвкой чемпионат Европы? Нет. Не любитель? Не любитель вообще. Скажите, а вот с точки зрения суеверий важно начать здесь с победы, потому что здесь же чемпионат мира пройдет, ну, имею в виду, который уже будет в мае. Сборная же не играла здесь никогда. Ну, важен результат на чемпионате мира, в первую очередь, опять же повторюсь. Хочется выигрывать. Видимо, спасибо. Спасибо.